Всем привет! Вы на канале Игрушечный мир. Всем приятного просмотра этого видео. Мамочка, привет! Здравствуй, доченька. Ты это была на улице гуляла? Нет, я была в гостях у тети Оксаны. Да она мне показывала свой новый ремонт кухни. Это так чудесно! Ты не представляешь! Смотри, что она мне подарила! Правда классный рюкзак? Да, очень красивый. А еще она мне подарила 2 тетрадки, папку и такой классный красный пенал для карандашей и ручек. Я пойду в свою комнату смотреть свои подарки, хорошо? Конечно, не, доченька. Спасибо. Слышала, Кэтрин? Да. Ой, новый ремонт. Что может быть лучше? Да, действительно. Пора бы мне сделать ремонт на кухне. Смотри, скучные желтые обои. И все старая мебель и техника. Да, и мне бы не мешало сделать. Но где деньги и время? Ладно, подруга, я пойду. Мне еще надо дома убраться на выходных. Ладно, пока. Пока. А я, пожалуй, сделаю все-таки здесь ремонт. Не хочу, чтобы дочка считала меня хуже какой-то Оксаны. Так, все. Так, сейчас надо это все здесь убрать, поклеить новые обои, заказать новую мебель. Точно, я пошла. Так, все, кухню заказала. Так, это я пока оставлю. А это пора вытаскивать. Так, все, плита есть. Теперь это. Ой, ну и тяжелая же. Так, и остался холодильник. Фух, вроде все отнесла. Так, скоро должна кухню новую привезти. Здравствуйте. Вы заказывали новую розовую кухню в магазине Бетти Карлс? Да, я заказывала. Вот подпишите, пожалуйста, здесь бумаги. Хорошо. Все. До свидания. До свидания. Так, кухню мне привезли, а обои я же еще не поклеила. Точно. Так, надо все вот это отнести. Так, и последний. Так, все. Теперь пора клеить обои. Куда надо подать эти? Так, теперь эту. Так, и последнюю. Так, все. Теперь надо поклеить новые обои. Фух. Так. Так, обои поклеила. Ох, я устала. Так, так, Кажа, все, осталось только занести мебель, и все, ура!
Так, есть одна, теперь вторая. Так, все. И последний отсек. Ух ты, вот красота. Да, хорошо, что я ремонт сделала. Класс. Вот здорово, здесь плита теперь, здесь холодильник. Такой большой, не то что мой старый. И раковина такая большая. И стол тебе прочный. Так, да, нормально. Мама, привет. Это... это что? Простите, я, видимо, домом ошиблась. Доченька, подожди. Нет, ты не ошиблась домом. Да? Но я в лагере была всего лишь 1 неделю. И откуда здесь появилась эта прекрасная кухня? Это я сама сделала такой ремонт. Правда нравится? Очень. Класс. Спасибо. Вот класс! А ты сказала тете Оксане? Доченька, забыла тебе сказать, тетя Оксана уехала в отпуск в Сочи. Она вернется через 2 недели. Вместе. Кстати, ты слышала, что у нее появился сынок? Его зовут Миша. Вот здорово! Тебе мне не будет скучно одной. Здорово! Ура! Понравилось это видео? Ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока!